Я прочитаю пару-тройку стихотворений, ну, три, наверное. Фламинго. Зацвели тимьяном медные кровли на коленях июня под подолом лета. Были рыбами цвета запеклой крови, стали птицами фламинго по всем приметам. Позади зима полжизни намилась, отовсюду в ней феврали торчали. Я дарил себе поэтов на вырост, на приставки не ведать окончаний. Не замерз, и ладно, за это налито и не выпито. Вот такой вот бинго. Позади зима с мордой налима, впереди закат цвета фламинго. Называется «Азазель». Ну, вы знаете, Азазель, такая бяшка бегает. Вот, семиты, когда-то и арабы это делали, но в основном это еврейский тренинг, еврейский обычай козла выпускать это самое в пустыню. И если козел не вернется, значит Азазель принял, демон принял подношение. А если возвращается, ой вавой, как говорят на Руси, год будет. Если козел вернулся. Но, как правило, козлы не возвращались, потому что пустыня изобилует таким количеством бяшек всяких. Боже упаси. Азазель. Сопроматова нуть, сопредельно с желанием выть, на два голоса с глухонемою рекой песка, санательно с броней, но мне ли людей бронить? Я не папенькин оберфискал, догорает костер, им батата и соль, мне графит. Я прощен, улетаю к отцу, спасибо за страх, Эзру Паунда втер в чешуйчатый их алфавит. На ребрах руин твоих пустыня сестра, рвенье синтез, линцы и азарта, штамповка лошак, одноразовый гимн в амфиладах проклятых скал. Время взяв под усцы, обгоняю пески на шаг, на один только шаг, шириной в гуин пленов оскал.